Видео. И какая дырка будет, чтобы люди видели, что вот эта тварь называется, как она? Улитка заморская. Это же интересное видео. И вот какую, я бы даже не знала. И никто же не знает, что вот эти твари заморские. Ну-ка давай. Проедает такую дырку. Это заморская тварь, красивая. Из Америки. Вот смотрите, ребят, что он тут проел, дыру. Вот, смотрите, дыру. И еще там проел. Сейчас, вот такую дыру проел. Ой, вот это вот заморская улитка. Ребята, привет. Видели, какой у меня там заснет зверь африканский. Называется улитка или слизняк. Страшный.